Друзья, мы рады приветствовать вас на полуфинале Университетской лиги КВМ сезона 2013-2014. Итак, сегодня мы продолжаем четвертьфинальную игру, так как баллы, набранные командами в прошлой игре, будут суммироваться с баллами, набранными ними в этой игре. Итак, и по итогам двух игр будут выведены, так сказать, финалисты. Детской Лиги МВМ. И мы просим нашу счетную комиссию показать баллы за прошлую игру. Итак, МВФ сегодня начинает. Экономики и права 12,6. И Институт языка и литературы 12 баллов и 2 десятых. Что ж, вот с такими вот командами, с такими вот э, баллами мы начинаем сегодняшнюю игру. Что ж, довольно слов, позвольте мне представить вам наше жюри. имени Погодина Тимур Каримжанов. А, Управляющая компанией АКС Жанна Полянских. А, Руководитель северо областной лиги КВН Евгений Пеньков. А, Чемпион университетской лиги 2012-2013 года, капитан сборной команды ФИТОПЭН города Петропавловска Дмитрий Гончаров. Ну и, конечно же, как жюри может быть без своего председателя? Сегодня председатель судейской коллегии, редактор Северо-Казахстанской областной лиги КВН Данис Нурмухамедов. Счетная <плодисменты> комиссия Александр Зель. Итак, мы начинаем КВН. КВНщики не пуха, не пера.